И всем привет, вы на канале Тёма666. Сегодня мы играем в What Me. Если хотите, чтобы я сделал экскурсию своего дома, то просто оставьте лайк, подписка, всякое это. Сегодня я покажу, как сделать прикольный красивый фонтанчик. Все, начинаем. Значит, для этого нам понадобятся обычные ковры, штук 6 там вроде. Короче, дофига ковров. И уголочек вот сюда. Вот тут будет мой фонтан. Значит, заходим в вещи, простые фигуры, покупаем, берем кирпичи, строим. Нам надо построить как квадрат из кирпичей. Давайте вот такое расстояние. Большевато, нормально дали. Вот так вот потихонечку строим. Давайте начнем тут, наверное, уже с... Нет, надо еще немножко. Давайте я мало кучу, так мне удобней. Так вот потихонечку строим. Нет, тут уже надо, наверное, сворачивать. Давайте тут уже, наверное, свернем. Вот так вот сворачиваем. Вот, сейчас вот так вот до сюда дойдем. Сейчас, или даже можем как-то свернуть прямо вот так вот. Вот так вот. Сейчас будет, блин, резкий поворот. Вот. Вот сейчас просто прямо. Еще раз повторяю, если хотите, чтобы я создал собственный свой Discord, это надо набрать на 1000 подписчиков, чтобы хоть кто-то там был. Там вот у меня происходит розыгрыши, всякое это. Значит, берем обычные ковры по... сейчас даже покажу, они очень дешевые. Например, Bedroom. Вот такие по 4 копейки. Вот, базовый ковер. Покупаем, крашим в голубой. Теперь наша задача вот так вот делаем. Если торчать будет, вы сейчас сразу не расстраивайтесь. Можем потом еще блоками заделать все это. Вот, у нас типа уже получилось как мини-пруд, да? Теперь нам понадобится ставим ковер вот так вот. Вот так вот. Ой, придется докупать. Нет, все, я думаю, что уже. Вот так вот строим. Вот так вот. Вот, смотрите. И вот, значит, получилось у нас вот так вот. Все это кривовато. Вот, все. Ровные стеночки. Значит, теперь можем еще докупить блоки и поставить, где у вас видно. Например, сейчас простые фигуры, кирпич. Например, вот так вот. Нет, что-то видно. Вот так вот. Уже не видно. И тут для красоты можете так блоки поставить. Например, вот так вот. Вот сюда блок, вот сюда. Можете фонтанчик там поставить. Там, если что, хотите, там кроватку, вода всякая, это все покупать, украсить там как-то. Вот так вот можно сделать себе, например, все вот так вот. И вы смотрите, как красиво получается. Конечно, дискотекой мешают, ну и пофиг. Вот так вот все. Конец видео. С вами был Тёма666. Подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока-пока.